14 лунный день. Согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок удачу и успех. Важно в этот день начать что-то новое, куда-то съездить. Не стоит в этот день подаваться тоске и печали, Аффирмация дня ⁇ Я слушаю Вселенную, я готова увидеть и услышать любой знак и принять свое призвание ⁇ 14-й лунный день ⁇ это день призыва. Символ этого дня ⁇ труба, олицетворение вечного зова к чему-то более великому, к постижению своего пути. Мы сосредотачиваемся на важных вопросах и слушаем Вселенную. И мы видим знаки как ответы и усваиваем их. И мы готовы последовать зову судьбы, для чего у нас есть все нужные знания и силы. День прихода новых знаний, понимание зова мира. Признание приходит, когда мы следуем своему зову и получаем нужные знания для реализации своего призвания. Важно услышать, к чему нас призывают. В этот день замечательно начинать новые дела. Все сложится легко и завершится удачно. Можно начать исключительно важное для вашей судьбы дело или принять решение, меняющее судьбу. Вы можете также услышать призыв о помощи. Будьте готовы. Любой зов в эти лунные сутки очень значим, откуда бы он ни исходил. От людей, от богов, от предков. Если вы вдруг чувствуете депрессию, грусть, печаль. Займитесь чем-нибудь полезным, например, разбоем завалов. Или просто посвятить время спорту. Сегодня вам открываются ваши истинные желания и дается информация, как их лучше исполнить. 14 лунный день хвалим себя. День даст шанс сделать последний шаг для удачного завершения больших дел. Или наоборот, сделать первый шаг в новом начинании. Не упустите этот шанс. День удачного начала дел, устранения препятствий и притяжения ресурсов. Основные свойства дня. День покажет, насколько приложенные вами усилия оказались достаточными, а их направление, их приложение верным для осуществления задуманного. Поможет избавиться от связи дел, которые распыляют силы, мешая сосредоточиться на главном. 14 лунный день это самый мощный день всего лунного месяца день новых начинаний сильных решительных действий именно сегодня возможно сделать шаг решающий исход всего дела или наоборот первый шаг в серьезном начинании этот день лунного календаря дает вам великолепный шанс не упустите его не распыляйтесь на мелочи физическая активность приветствуется удача и везение Счастливое число 5, стихия дня, земля, счастливый цвет фиолетовый, лиловый, сиреневый и белый. Мотивация дня. Лучше всего сегодня мотивируют и создают настроение, размышления о том, как удачно за прошедшее время были приложены усилия и получены отличные результаты. Выискиваем историю успеха в своей жизни. Создаем настроение. Для создания хорошего настроения причесаться нужно на пробор. Вот такой вот 14 лунный день. День действительно очень хороший. Воспользуйтесь обязательно его возможностями. Делитесь этим видео с другими. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И до скорого!